весь Владимир, почему при всех от престола не отрекся? Почему при Думе не объявил, что власти не возьмешь? Не решился. Не хотел я этого, Иван Васильевич. Не чаял никогда. А теперь и вовсе кажется, что нет ничего страшнее той власти. Страшно, Владимир, страшно. Я ведь грешен перед тобой. Чем? Завидую я тебе. Что ты там делаешь в старице? Пчелы разводишь? Вот и я бы разводил. Меня Господь выбрал. Господь Владимир. Я хочу, чтобы ты это твердо запомнил. Не забуду. Мне бы только знать, вражды между нами нет? Нет, Владимир. Чтобы там ни было, не могу представить, чтобы вражду к тебе иметь.